Он сам себя убил. И ты, и Скиппер, и миллионы таких, как вы, живут в придуманном мире. Играют в игрушки. Забивай себе голы. Ни забот, ни ответственности. А жизнь не футбольный матч. Жизнь сложнее, чем удары по воротам. Тебе 30 лет, а ты еще сопляк. И скоро станешь 50-летним сопляком. И тебе все будут слышаться крики болельщиков. Живешь как во сне и пропиваешь свою жизнь. Настоящие герои живут 24 часа в сутки, а не 2 часа на поле. Фальшь? Не хочешь мириться с фальшью, а сам в ней асом стал. Правда — это боль, пот, плата по счетам и любовь женщины, которую ты разлюбил. Правда — это не сбывшиеся мечты тех, кто никогда не увидит своего имени в газетах. На, держи. Правда в том, что ты так и не вырос. Взрослые не бросают трубки, когда друг звонит. Отойди от машины. Взрослые не запирают двери перед жизнью. Вот правда, от которой ты отвернулся.